Добрый день, уважаемые журналисты. С первым днем зимы начинаем нашу пресс-конференцию, посвященную открытию первого в Украине фестиваля зимних развлечений Киевайс-портал. Участники пресс-конференции: Виктор Лещинский, организатор Киевайс-портал, глава управления общественной организации СОТЫ на счету которой сотни реализованных социальных проектов, а также первый широкомасштабный фестиваль ретро автомобилей в Украине Old Car Fest. Данил Вулецкий. Директор национальной кинематики Украины, член жюри конкурса на самую креативную елку «Киевайс Портал». А также Роман Сах, куратор проекта научно-художественная платформа «Остров» при Киевском национальном университете строительства и архитектуры. Предоставляю слово Виктору Лещинскому. Добрый день, уважаемые журналисты. С первым днем зимы. Старт фестиваля Зимних развлечений Киева и Спортал». В Киеве с 19 декабря этого года стартует фестиваль зимних развлечений Киева и Спортал». В программе множество музыкальных выступлений, арт-инсталляции, новогодние ярмарки, различные угощения нашим посетителям, увлекательные забавы для детей. Для детей и взрослых наш портал будет открытый с утра и до позднего вечера, радовать всех посетителей города Киева, а также его гостей. Также каждому гостю будет вручаться подарок. Это либо глинтвейн, либо детский подарок – игрушка, либо сладкая вата. Изюминка нашего фестиваля станет центральный вход в портал, чуть позже расскажет про эту про входную группу «Роман Сах». На фестивале будет множество музыкальных групп по разным направлениям. «Киев Айс Портал» — это фантастический мир, в который приглашает организатор общественной организации «Соты». Это будет портал «Войной мир», там, где люди смогут ощутить себя в новом измерении, в новом, в новом масштабе веселья, беззаботного времени, отдыха и новых ощущений. ощущений да. Что касается входной группы и арт-инсталляции, я передаю слово Роману Саху. Спасибо. Я представляю команду, которая занимается в основном Інсталяціями і е, різними арт-об'єктами на нашому фестивалі е, довго думали, чому, як назватися і чому вибрали ми саме портал. Тому що е, портал у звичному розумінні слова, це є щось, через що можна попасти в зовсім інший світ, з зовсім іншими законами, з зовсім іншими правилами. І тому в такий складний зараз для держави з час. Нам дуже хотілося створити місце, в якому буде. Зовсім все по-іншому, зовсім все по-новому, де не буде цих проблем, які нас постійно мучать і не дають нам просто, просто спати і спокійно жити. Тому е, наш фестиваль це буде місцем, де буде абсолютно інший світ. Там не буде проблем, не буде, е, буде зовсім інша атмосфера. Люди будуть приходити і будуть зовсім ізолюватися від всього, що знаходиться <кхи> кругом. Ну і в нас, в принципі, ізольований. Цілою огорожею е, наш фестиваль, які, через яку не, не попадають ніякі проблеми. Е, не дивлячись на те, що у нас портал це як основна як фішка можна сказати, нашого фестивалю, весь смак ховається за, за межами цього порталу. У нас є е, ялинка, е, дуже нас порадував підхід організатора Віктора до початку е, роботи над проєктом. Він підійшов і сказав, типу, хлопці, треба зробити щось, чого ніколи не було. Щось, що просто шокує всіх. Тобто, ми не будемо робити то, що зараз роблять всі. Не буде у нас звичайної попсової линки з зрубленого дерева, яке просто ставлять всі. Не буде у нас того, що всі привикли бачити. Має бути щось абсолютно нове, абсолютно концептуально відрізнятися від того, що вже було. І тому нас це дуже павливо, тому що таких, таких пропозицій, таких прагнень типу, дуже рідко дуже, дуже бувають. І, е... У нас буде концептуальна ялинка, яка абсолютно не подібна на те, що роблять зазвичай. У нас є також серце порталу, серце фестивалю, яке буде об'єднувати людей, об'єднувати відвідувачів і е, заставляти їхні серця битися в унісон і задавати ритм всьому дійству і всьому святкуванню. Також у, нас, е, також у нас безліч буде інших інсталяцій. Але про це вже будете бачити, коли вже відвідете наш фестиваль. Uh, Роман. Uh, все по Києва uh, в гостях будет представлять виставку і скульптур від лучших uh, скульпторів України. Uh, фестиваль имеет большое соціальне направление, потому что 18 числа перед Днем Святого Николая ми приглашаємо всех. детей с зоны АТО, нуждающие семьи переселенцев, также детей с детских домов. И, ну, конечно же, членов нашей организации посетить наше мероприятие еще до Дня Святого Николая. Детей будет ждать множество подарков, мастер-классов, будут работать с детьми аниматоры. И также каждый из спонсоров, который поддержит наш фестиваль, будет у него будет возможность пообщаться с данной категорией людей, детей и вручить им каждому подарки. Также э, одной из фишек нашего мероприятия будет э, самая креативная елка по мнению Киев Айс Портал. Это конкурс, который проходит на территории Киева, наверное, также сам на, на территории всей Украины. Э, здесь сидит рядом со мной, член жюри, он и голова жюри нашей по самой креативной елке э, Киев Айспортал. Э, передаю слово. Да, спасибо большое. Я тебе стал специалистом по елкам. Всех еще раз ждём первым днем зимы. Знаете, испокон, ну, наверное, во всяком случае, в прошлом столетии, всегда после трудные времена, Люди так реальность их начинает пугать, что они пытаются от нее уйти каким-то способом. Так возникает, возник и театр абсурда, вот Бейки, ТНСК, так и Берлинари, э, Голубь. Э, господи, забыл нашего великого э, немецкого режиссера. Ну, сейчас вспомню. В общем, во всяком случае, от всех этих от проблем люди пытаются каким-то образом уйти от чего-то. Вот. И я думаю, что вот такой вот э, праздник, такая организация, елку одну мы уже вроде бы как прошлую потеряли, поэтому, наверное, хочется эту сделать какой-то с, с, двойным, с, двой, с двойным желанием, наверное. И поэтому, наверное... Лучше всего, чтобы люди, наверное, узнали об этом, принимали участие, как-то собирались все свои, собирали все свои креативные возможности, желания, решения и создавали что-то новое. Вот. Но учитывая, что детям будут, я так понял, тоже глинтвейн раздавать, то я думаю, креатив как-то обеспечен. Да? Вот. Так что принимайте участие в наших елках. Ну, да. Я объясню немного о конкурсе «Самая креативная елка». Здесь не так много условий креативность подачи и мышления для того, чтобы экспонат простоял на территории в течение полутора месяцев, не теряя свои свойства, ну и также наверное, любое мышление и не, не менее двух метров вместе с подставкой. Приглашаем всех желающих принять в этом конкурсе участие. Призовой фонд общий составляет 30 тысяч гривен, первое, второе, третье место. Но по условиям, если будет активность в этом конкурсе, по мнению нашего жюри, этот фонд может увеличиться вдвое. Так, механика конкурса. Можно зарегистрироваться на группах ВКонтактах. 50 самых креативных экспонатов будут отобраны жюри. И с 18 января, когда эти все елки разместятся на территории Киева из портала, с 5 часов вечера 18 числа начнется активное интернет-голосование. Ну и победят не только три самые креативные елки, но и всем участникам, которые будут принимать участие в Киева из портале, будут награждены дипломами участников и подарками от спонсоров. Так что касается наших фишек портала, Роман сказал про сердце. Это сердце будет реально живым и стучать в центре нашего, нашей площадки. Одно из, еще одной из фишек будет книга желаний. Она есть на сайте Киевайспортал. Также это будет инсталлированная книга с домиком книги желаний на площадке территории все, все желания, которые будут заноситься либо на сайте в, в интернете, либо в книге желаний от, отборочным этапом будут реально исполняться в жизни. Так. Все желания будут исполняться. Практически, да, кроме Роуз Роллсов и и квартиру в центре Киева. Но, но детям Глинтвейн обеспечен. Детям да ну, из сока можно какого-то, да. Так, что касается елки, елки и всего мероприятия это абсолютно новый европейский подход к мероприятию. Нету стандартов, которые приняты в, нашем, в нашей стране, это абсолютно новый подход проевропейский. Это интересная центральная елка, которую наши друзья с проекта «Остров» вместе с нами ее как отпроектировали, так и будет воплощать в жизнь. Это множество других инсталлированных моделей под новогоднюю тематику. Это уйма детских горок, вот сердце портала. Также море выступлений молодых и молодых коллективов, мастер-классы, а также будут коллективы, но мы пока не можем сказать какие, потому что это будет чуть попозже уведомлено. Выступления на новогоднюю ночь. Так. Что касается социального направления нашего мероприятия. Не только 18 числа у нас проходит социальный день, который мы приглашаем детей, а также еще часть денег, которые будут получены с этого фестиваля, будут переданы в детские дома города Киева, потому что сегодня социальная тема довольно остро стоит на порядке дневном. У нас сегодня Война в зоне АТО. У нас множество проблем во всей стране, но наша организация долгое время занимается поддержкой как детских домов, так и малообеспеченных граждан, и вот эти все фестивали и мероприятия они настроены не для коммерческой цели, а для развития наших социальных проектов и далее. Катерина. Виктор готов ответить на ваши вопросы, уважаемые журналисты. Если таковы имеется, пожалуйста, задавайте. Есть вопросы? Да? А можете, пожалуйста, озвучить цифру, сколько будет стоить и так такой фестиваль? Да, это фестив... цена фестиваля входного билета для студентов, пенсионеров и детей после 7 лет составляет 65 гривен. Полный билет 85 но у нас есть социальные дни, вот первое это будет 18 числа, он абсолютно бесплатный для посещения определенных групп людей и можно записаться на социальный день через почту нашей организации, так и по созвонившись с нашими координаторами. А можно, пожалуйста, через так, коротко сформулировать основную мету мы фестивалю и далее до доносило? Волицького, за якими за саме критеріями ви будете обирати цю переможну ялинку? Так, що касається ідеї нашого фестиваля, це новий підход проведенню європейського уровня е, праздника фестиваля. Е, ми отошли от всіх стандартних. Е, Моментов. И делаем этот праздник для поднятия имиджа Киева как европейской столицы. Мы взяли некоторые моменты, но переделали их под украинский мотив с европейских аналогов. Ну и надеюсь, что наша площадка будет, наверное, самая креативная в городе Киеве. Ну и на пространстве нашей страны. Ну, наверное, теперь я отвечу елку на, ну, в первую очередь. Это, ну, как бы из истории изначально деревья. Это из Германии, по-моему, пришел, да, в этот праздник. Ну, в том да, виде, украшали тот... там деревья какими-то там, пряники вешали, яблоки и так далее. вот сейчас елку уже несет какое-то, наверное, эстетическое, наверное, какое-то значение. Я думаю, что в первую очередь это насколько Оригинальный подход, необычный подход. Потому что елка сама в данном случае не, не, не должна быть елка. Это может быть, как вы уже видели, и лед, это может быть и металл, это может быть и солома, это может быть и живая конструкция тоже, если люди придут. Ну и, наверное, я думаю, что чем меньше средств вложено и больше труда, вот больше, наверное, вот эти критерии. Наверное, скорее больше какой-то творческий подход, креативный подход, необычный подход. Думаю, да. Ну, может быть, они еще будет с какими-то там инсталляциями, может, еще и петь будет, стихи читать. Тут же как бы кто на что гораст. Наскільки я зрозуміла, вони ці ялинки перенесуть туди на фестиваль. – да. А в коли це має, ну, буде відбиватися, сам цей конкурс? А Це вже не ко мне, ну, це... Це, це к нам. До, до 17 декабря люди присилают к нам ескізи, макети, согласовують жюри, и до 17 числа участники должны привести свою новогоднюю красавицю к нам в Києва з портал. І якраз 18 числа в 5 часов вечора відкриється інтернет голосування. Дякую. Добрий день. У вас там пару слів є про Святого Миколая, а ви нічого не озвучили. Як це буде відбуватися, Сма... чи буде Святий Микола, чи Дід Мороз, чи хтось такий, який буде дарувати а... дітям радість, і все таке, я Смотрите, ми немного отошли від цих всіх форматів. Ми, звісно, ж, всі християни і е, цвято... День Святого Николая – це один з е, головних праздників, ну, всього торжества новогодніх праздників, але. Но, Святой Николая. Его дух, конечно, присутствует на нашем фестивале. Снежная фигура Святого Николая, возможно, появится у нас в портале, но резиденции Святого Николая, как делают все площадки города Киева, мы от этого отказались. Но, в свою очередь, мы приглашаем нуждающихся в этом, в первую очередь, детишек, для того, чтобы они... Загадали желания свои перед таким святым праздником. Ну и, конечно же, получили свои подарки накануне этого большого святого праздника. Ну, миссию святого Николая выполнит вот Виктор Лещинский, думаю, в этом году. ласка, як буду здійснюватися ці мрії із книги бажань, которые там будуть записувати люди, і дітки? Яким чином и методом? Ну, є два варианта. Є електронний варіант, Это... Лотерея. Ну, практически как лотерея, машина сама разыгрывает количество желаний, выбирает количество то есть автоматом рулетка попадает на желание, вызывается данный гражданин Украины к нам в Киева из портал, уже забирая свой подарок. Также будет красиво инсталлированная книга, ну, как в сказках, с домиком книги желаний, в которой будет записываться реально Желания, но здесь уже я вам скажу, что мы постараемся максимум исполнить желаний, которые будут, ну, наверное, э, ну, практически сказочные и ну, не особо, конечно, э, гламурные, потому что, ну, Святой Николай тоже ж как бы. Не, не удив... угла, да, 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 Святой Николай, ну и дух Киева из портала, он же в первую очередь поддерживает какие-то социальные инициативы, слышит больше детей, которые верят в сказку. И именно этим людям будут вручаться подарки, приглашаться на территорию. Это можно будет посмотреть в онлайне на нашем сайте, в группах ВКонтакте. Это будет все вылаживаться. Ну и, конечно, мы будем информировать вас. Есть еще вопросы журналистов? Ну, тогда, я думаю, можно завершать нашу встречу. Да, я хотел бы попросить... Э, Но ну, так как все-таки мы все идем к тому, чтобы наша, наша столица Киева стала реально европейской. Мы настроены как All-Card Fest, который мы проводили летом, так и грандиозное мероприятие Киев ⁇ Айспортал ⁇ проводить на имидж Киева, на имидж киевлян, доказывать о том, что мы сильное государство, демократическое. И попрошу вас, конечно, в своих изданиях опубликовать в полной мере и уведомить наших жителей о данном мероприятии. Ну и ждем вас на территории Киева из портала, который будет радовать, наверное, каждый день какими-то новшествами. Уважаемые журналисты, спасибо вам большое, что пришли. Пресс-конференция завершена. И ждем вас на Киевайс-портале.